Ребята, всем привет! Добро пожаловать на мой канал итальянского языка. С вами снова я, Линда, и сегодня я хочу бросить вам вызов. А давайте вместе проверим ваш уровень владения итальянским языком. Для тех, кто не знает, уровни у нас начинаются с уровня А1 и заканчиваются. Чтобы проверить ваш уровень владения итальянским языком, я задам вам вопросы по грамматике, начиная от самого начального уровня и заканчивая самым высоким уровнем. Вопросы по грамматике будут включать примерно уровни А1 и уровень Б2. То есть, если вы чувствуете, что вы уже совсем не знаете эту часть, да, скорее всего, что у вас там застряла грамматика. Поэтому это такой индикатор хороший. Для того, чтобы проверить ваше аудирование, я буду задавать вам вопросы на итальянском. Таким образом, без перевода, вы постараетесь понять, что я говорю. А также в конце вас ждет устная часть, диалог. Поэтому берите ручку и листок бумаги, запишите все ваши ответы, но не подглядывайте в конец, хорошо? Потому что правильные ответы я дам именно в конце этого видео. Ну что, если вы готовы, ставьте на паузу, берите необходимые материалы и поехали! Ciao ragazzi, allora oggi voglio sfidarvi. Vorrei controllare il vostro livello di italiano. Siete curiosi anche voi, vero? Allora prendete carta e penna e scrivete tutte le risposte, però non dovete imbrogliare, promettetemelo. E dopo, alla fine di questo video, vi dico le risposte giuste. Allora, se siete pronti, iniziamo subito. Io 20 anni. Papà lavora in banca. Studio italiano anni. Parlare italiano? L'anno scorso a Roma. Non posso più di tutto questo rumore. Vorrei un piatto spaghetti. Noi abitiamo vicino stazione. Mi piace andare bici. Stasera esco con le mie amiche. Voi con noi? Scegli la coppia dei verbi per completare la coniugazione. Scegli. Rita ha detto che domani colazione con me. Il anno andrò in vacanza in Italia. Luigi ha promesso che domani alle mail di Marco. Giacomo, quando? Quando? Anna, Michela, con noi stasera? Mettete il verbo uscire al futuro. Scegli il verbo che non è al futuro. Marta, ancora qualcosa da mangiare? Signor Rossi, con me per favore.
Роберто. Пациенца. Quando incontro Francesca, saluto sempre. Per il tuo compleanno, regalerò un bel libro. Ho tagliato i capelli. Se vedi, non riconosci. Dove sono Marco e Federico? Chiamo spesso, ma non mi rispondono mai. Oggi Marta non c'era in ufficio. È così? Telefonato per sapere perché. Che cosa significa questo cartello? Che cosa significa? Adesso vi leggo una frase e voi dovete scegliere come si sente il nostro laureato. Sono laureato in filosofia, ma ho sempre fatto un sacco di lavori. Fruttivendolo, fornaio e ora mi trasferisco a Venezia per fare il falegname. Che vita! Come si sente il nostro laureato? Sceglietelo! Marco avrebbe fatto cosa per lei? Comprerò una macchina, la banca mi faccia un prestito. Marta, fare un corso di ballo, ma non ha tempo libero. Il film mi hai parlato è veramente interessante. Ti consiglio guardare. È giunta l'ora di parlare. Immaginiamo che siamo al banco e dobbiamo ordinare qualcosa dal salumiere. Se siete pronti, iniziamo. Buonasera, che cosa desidera? Ecco a lei, e poi? Sicuro? Abbiamo del prosciutto di Parma di prima qualità. È in offerta oggi. Sono 2,50 euro a letto. Subito, ecco a lei, niente altro? Paghi pure tutto qui, in totale sono 6,50 euro. Ed ecco a lei il resto, 3,50. Grazie e arrivederla. Фух, выдохнули. Ну как, справились? А вот и правильные ответы. Если вы чувствуете, что в какой-то теме вы не сильны, например, вот в этой теме, то это значит, что у вас еще недостаточно знаний, например, по условным предложениям или по конъюнктиву. Если же вы застряли и сделали много ошибок в самом начале, но при этом справились с какими-то более сложными заданиями, это значит, что у вас есть пробелы, и вам нужно вернуться в грамматику уровня А2, например.
Если вы справились со всеми заданиями на отлично, то, скорее всего, что ваш уровень – это приличный уровень B2. Но только если вы справились со всеми заданиями. Если же, конечно, у вас есть какие-то пробелы в средней части, или же вы не справились с диалогом, или непонятно то, что я говорю, то, скорее всего, что у вас уровень B1, а может быть и A2, если у вас совсем есть какие-то трудности, затруднения, особенно с последними вопросами по грамматике. Мне очень интересно, какой у вас результат. Напишите, пожалуйста, в комментариях, какой у вас уровень и как вы чувствуете, есть ли у вас какой-то уже формальный уровень, например, может быть, вы сдавали когда-то на какой-то сертификат, или если вы живете в Италии, то у вас, скорее всего, уже есть уровень А2, потому что многим мигрантам здесь приходится сдавать именно на минимальный уровень А2. Мне очень интересно, напишите, пожалуйста, в комментариях, а также, если вам понравился такой формат, дайте об этом мне знать, я постараюсь в следующий раз сделать какой-нибудь новый интересный тест, может быть, на отдельную тематику. Спасибо вам, что досмотрели меня до конца. Надеюсь, вам такой формат понравился. И если вам он понравился, то дайте мне об этом знать вашим лайком. И не забудьте подписаться на мой канал для того, чтобы не пропустить еженедельные разборы и выпуски по грамматике, а также по итальянской культуре и итальянской жизни. Спасибо вам большое и увидимся в следующих видео. Пока-пока!